Здравствуйте. Говорят, готовятся они летом. Но у нас, как всегда, пока белые мухи не полетят, мы не задумываемся. Итак, сегодня на обзоре китайская буржуйка, так сказать. Я сегодня ничем не удивлю. Ее используют многие. В гаражах, мастерских отапливают автономкой. Так, давайте посмотрим. Это бак 10 литров. Так, здесь всякие причиндалы, инструкции. Так, это тут воды, глушитель, на выхлопную трубу. Крепежи, хомуты. Так, это у нас топливный насос. Буржуйка. Ну, чтобы не задерживать ваше время, я ее закреплю на стену, и затем мы ее запустим и посмотрим, как она работает. Итак, все я установил. Пока переноску подключил временно, потому что не терпится запустить ее. Камеру не буду выключать, может видео будет длинным. Кому не интересно, перемотает. Мне просто интересно, за какое время она запустится. Итак, для начала хватит полторашки. Так, включаем. Так, здесь нужно выставлять время, пока время не буду выставлять. Поймать тебя. Так, нужно прокачать солярку. Так. Заработал насос. дошло до фильтра.
Вот начал качать уже насос. Отключился. Так. Техника. Ну и достаточно. Так, заработал вентилятор. Молчал, теперь начал качать насос. Что-то гудит уже. Пошла. Как говорил Матроскин, заработала. Сейчас летит. Уже горячий.
Сейчас минутку поработает, затем буду выключать. Сейчас, конечно, непонятно, но зимой, я думаю, теплее будет. Будем останавливать, тушить. Вот такие дела. Идет продувка. Ну, пускай глохнет. На этом все. До новых встреч. Пока.